Здравствуйте, друзья! Сегодня вы послушаете испанскую сказку «Кто стучит?». Читает Камал Асу. На краю леса у самой дороги стояла убогая хижина, сложенная из дикого камня. В этой маленькой хижине жила одинокая женщина. Она была очень стара и очень бедна. И для того, чтобы прокормиться, собирала хворост, вязала его в вязанки и продавала людям, которые жили далеко от леса. Не было у нее ни детей, ни внуков, не было никого, кто мог бы защитить старушку. А лес-то велик, мало ли что может случиться, мало ли кто придет среди темной ночи. Поэтому уже с вечера пораньше запирала она крепко-накрепко и дверь, и окошки. Однажды ночью разразилась гроза. Старый домишко дрожал от раскатов грома. Проливной дождь барабанил по ветхой кровле, а старушка грелась у очага, прислушиваясь к шуму непогоды. Вдруг слышит, кто-то стучится в дверь. Женщина вздрогнула. Кому быть в такую пору? Тем временем опять постучали, да так сильно, что у старушки затряслись от страха колени. Она подбежала к двери и спросила: Кто стучит? Из-за двери раздался громкий мужской голос: «Отоприте! Я устал, продрог и промок до рубашки!» Но кто вы такой? «Хосе!» — назвал свое имя путник. Но старушка была глуховата и за шумом непогоды не могла расслышать, что ответили ей из-за двери. Старушка переспросила: Как вас зовут? Тогда путник, решив, что хотят услышать его полное имя, крикнул как можно громче: «Хосе Мария Андрес Флорес Фернандес де ла Фронтера!» Конечно, и вы, друзья, удивились бы, услышав такое длинное имя. Но в Испании нередко дают человеку не одно, а 3 имени. Причем даже у мужчины второе имя может быть женским. А знатные господа к 3 именам прибавляют еще 2 фамилии: фамилию матери и фамилию отца. Путник же был знатным дворянином, и к этим 2 фамилиям прибавил еще название своего родового замка. Правда, так называют себя только горожане. Старушка же, живя постоянно в лесу, уже давно таких длинных имен не слыхала. Итак, путник крикнул: «Хосе Мария Андрес Флорес Фернандес де ла Фронтера!» Услышав сразу столько имен, старуха насмерть перепугалась, а тут еще грянул гром, и ей показалось, что целый полк ломится в двери ее убогой хижины. Она закричала в ответ: Нет, моя хижина слишком мала, чтобы впустить столько народу. У меня только 2 стула. Посажу Хосе и Марию. А куда же сядет Андрес? Посажу Андреса и Хосе. Будет в обиде де ла Фронтера. А Фернандес и Флорес, наверное, драчуны и забияки, затеют в хижине потасовку. Куда я оденусь, старуха? А ну, ступай своей дорогой. И сколько ни стучал путник, не открыла дверей. Пришлось знатному дворянину всю ночь плестись под дождем по грязной дороге.